the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I get drunk, wake up, I'm wasted still. Realize the time that I wasted. I feel like you can't feel the way I feel. I'll be fucked up if you can't be. Блин, ребята, что-то потерялись у нас. Минут 40 назад уже выехали. Я их уже час жду. Случилось чего?
Вон, смотри, смотри, прыгают. Я не знаю, я тут впервые. Прочитаешь. Сибиряки. Да, есть железненькие стопочки, кружечки. Расположимся. Уже ничего не вылетит. Ну еще сейчас еще один мыс обойдем. Если не найдем, то остановимся. Степа, а что, закуска осталась? Сейчас сделаем. О, красавчик. Че, как жилетик? Нормально. Сидит по организму. А чай-то есть, пацанов? Есть, конечно, есть. Доширак можно ему заварить. Будешь? Он всю дорогу о нем Ну. читал. А дошираки? Кто-то Даже ни разу не ел. Ну погоди, все впереди еще. Успеешь. Даже мы всем даже раков купили, точно попробуем. Настя, ты что, голодал, Вадик? Сейчас только как приедем, как поймем, что масла никто не купил. И будем все доширак жрать. Какое масло? У тебя же в руках было масло. А, да? Но Я и забыл. Точно, я же брал. Масло, а о каком масле речь вообще? растительное. Растительном. Для плова. Сейчас бы я пихнул бы на. Я вспомнил бы, конечно, если Дай-ка ты ну ясно. взгляд. Ну, Когда ты дай. брал масло, Да, Сейчас чтоб его секунду. выложил. Ё-моё. так, ну и чё? Холодное оружие. Холодное? Ну да, его без. Запивай. Отвернись. Да, сейчас. Вадим, ты тоже давай. И даст деду с внуком, блядь, маленько пошакалить. Че, малой коньячку дернул? Все, запей, давайте, не спешите, сейчас сладким. Все, с детства уже наставляем. Давай, На истинный путь, на ровную дорогу, да? запивай. со своей ровной дорогой. Любой мужчина — это выживший мальчик. Да, вот такая вот болотина здесь. Приятно, конечно. Там что, ветра нету? Мы не палатку, а как будто парашют натягиваем. Да? На тебя проденем желтенького. Еще продеваем. Да, да? Нет, просто сначала проденем, давай. Так, да. А, крайнюю, да, на вот эту одевай. Надел.
Мне кажется, ночью нас при таком ветре вместе с этой палаткой унесет куда-нибудь. Чё, как вода? Давай, давай. Прямо в грязь его туда. Готовим плов. Музыкальное сопровождение всегда с нами. Porque eres para mí. Oye, tú mis palabras, yo te las canto así. Showed your tongue and it was forked in two. You venom. Вот там кусочек вот, все буквально. Оп, есть, есть. Охуеть. Нет. Чайнику там херово не станет, но... Синие мои. Блять. Ахмат сила, ёбана. А тут тишина. Степа, а чё дальше? Не это, не вариант туда идти? А все. Где все? А, тупик?
Все? Ты как бы не все еще, да? Чего? Платить нечем. Чипсы берете? Чипсами или пивом берете? 7 берете? Тогда в рот возьмете, наверное, Мы тут бороду пытаемся распутать. Андрюха такого намотал, ебать, не было. Бедных пацанов зальет. Батя насмехается, ну. Батяня там секунд ставит. А мы пиво пьем. Все, я пошел плавки одевать, купаться буду. А на чё? На какую весну? Давай, малой, прям туда, в дыру. Нет, до конца в дыру залазить не собираюсь. Поехали. Смотри, чтобы там за мотор не ушла. Ага. То, что снимешь, скинешь, и тебе номер дам.